Я хочу поблагодарить Господа и сказать, что сегодня Катюша играла. Она не часто играет, но я надеюсь, что будет чаще. Когда я ее 11 лет вела в музыкальную школу, ей было когда 5. И я просила Господа, ну, чтобы она, этот талант, ну, чтобы это не прошло зря, а послужило ему. Будет она артистом больше, не будет артистом. Но ну, чтобы я видела ее на сцене, в церкви, и ну, я сегодня смотрела, благодарила Божьего что то, что сделал. Да. Также, конечно, за каждого ребенка я хотела, чтобы все мои дети были в церкви. Я очень благодарна Господу, что была возможность, и мои дети были в лагере, в прямой в Николаеве. И Валечка пришла к Господу, приняла крещение, и Теперь, это, теперь мы еще, кроме того, что мы мама и дочка, мы еще и сестры во Христе.